Очередная часть ремонта Chery M11 с двигателем 1.6 119 лошадиных сил. Вот такой артикул этого двигателя. Получается 481 FB 301 15M. Ну это уже артикул самой головки. Вот, то есть вот этот двигатель 481, есть еще 484. Я так понимаю, он на цепи. Вот. Прогревший клапан. Это у нас какой цилиндр? 4-й, да. Здесь вот снятый он сейчас. Седло в принципе нормально. Клапан вот прогорел. То есть стебель, стержень нормальный, а вот сам тюльпанчик, точнее тарелка, технически выражаясь, вот в таком вот состоянии. Фокус не наводится. Что ты, блин, фонарь не дает, что ли? Вот такая трещина. Компрессия была что то ли 2, то ли 4, я уже забыл. Ладно, это все ерунда. Вот, что я хотел показать. Рассухарил клапан. Буду собирать. Что я тут буду собирать? Так у меня и было подозрение. Прогар клапана из-за люфта, направляющей втулки. Это старый клапан, да, базара нет. Сейчас я буду новый покажу. Ставлю. Вот просто старый колпачок маслосъемный. Он свое дело делал. Вот оно. Масло он отражает. А вот новый. Цена нового колпачка в районе 30 рублей, но я их заказал дешевле. Дешевле 30 рублей. А точнее, если быть честным, 9 рублей. 9 рублей стоит маслосъемный колпачок на Chery, который делает свое дело. 9 рублей, еще раз говорю. Это вообще цены велосипеда дороже. Ладно, юморить не будем тут. Тема такая серьезная. Колпачок маслосъемный, вот такой артикул. Подойдет для других иномарок. Здесь стебель очень тонкий. В смысле стержень, да. Заговариваюсь. Сейчас я сниму колпачок. Ладно, потом сниму. Ни одной рукой это не сделать. Так, я их пока сделаю. Здесь он все равно не коснется. Там направляющий далеко. То есть я вот просто пальцем туда. И вот так все время происходит во время работы клапана. То есть он в седле не сидит. Он болтается, люфтит. Сейчас маленько назад даже отведу. Еще раз. Это новый клапан. Новый клапан стоит 65 рублей. И дело не в клапанах, а дело в том, что он плохо сидит. Он здесь черный, и в этом месте он видно, как набито. Вот здесь сильно набито. Долбаный прожектор. Во, без прожектора как хорошо все сразу же. То есть вот это место, вот здесь покажу, вот здесь, оно здесь вот набито. То есть из-за того, что клапан в седле вот так вот болтается все время, вот так. Вот такие у него колебания, люфт. А люфт не из-за того, что там плохой клапан, а из-за того, что плохая направляющая. А вот направляющая новая. Сейчас тут все в нагаре. Здесь она хорошо сидит. А в новом клапане она сидит так себе. То есть болтается. Ходит, в принципе, нормально. Тепловой зазор хороший. А здесь уже...
Ну, он здесь клинит из-за того, что здесь нагар. Ох, что-то тут. Ага. Как-то так. Короче говоря, вот ставить просто клапана, хоть какие, хоть старые, хоть новые, смысла нет. Их разбивает, вот оно. Вот здесь как бы расклепано. И вот здесь, с этой стороны тоже. Видно, что здесь такой наплыв, вот он. Да, блин, фокус. Вот здесь наплыв, вот он сверху. И вот здесь. И вот здесь даже какой-то есть. С 3 сторон. То есть из-за того, что клапан вот так все время ходит, вот так. Вот он. Седло-то оно прочное, а клапан-то, конечно, не такой прочный. Вот я его полностью прижал, он болтается. Ну, без пружины, конечно. Но я не знаю. Вот 5 минут видео, 6 уже, о том, что вот эти клапана, хоть какие ни поставь, их ненадолго. Ненадолго хватит. Вот направляющая. Что-то стоит, но там ерунда. Направляющая клапана. Такой артикул 481H 13023. То есть это вот именно для этого мотора по артикулу идет. Не знаю, что дальше делать. По идее, нужно голову, как его на лачете, отдавать в ремонт. Я тогда отдавал на Усатого 25 тысяч рублей. Такая вот реклама на YouTube. Имеется в виду, что уже были направляющие, были уже клапана, их пришорошили, направляющие поменяли на горячую, долго меняли, дня 2. Также поршни меняли, пальцы в поршнях на горячую, 2 косаря как бы за поршни, полностью капиталка. Но что-то вот не пошло там, на горячую давление горит. Но я так думаю, что это точно, вот это вот нужно делать. Ну, если ездить долго. А если ездить так, ненадолго, то я не знаю. Ну, хотя, я не знаю. В общем, жду от тебя твоих комментариев, Евгений, от владельца. Как уж сам решишь, так и говори. Ладно, там дальше будет сборка и все такое. Может быть, ну, еще на фрезеровку отвезу по-любому. Плоскость нужно отфрезеровать. Вот эти вот темные места, это явно тут уже просела башка. Здесь вот нету ничего. Тут просто даже на глаз видно, что по-любому в чем-то будет проблема с ней. Ладно, завтра на фрезеровку повезу, еще сниму. И дальше там сборка будет все равно. Сегодня или завтра она будет. Пока у меня еще ходовок, хреновая гора. Вот, запчастей уже вон на ЦРВ, блин, сайлентблоке. Ладно, все это ждет своего времени. А тем не менее, уже время до хрена. Пошел-ка я домой спать, жрать.